Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta, just to throw me in the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Друзья, доброго времени суток всем. Так, на автомобиле Logan 2014 года, то есть на автомобиле появились неприятные звуки, скрип, да, и скрежет такой, то есть при повороте влево рулевого колеса, то есть вправо не слышно, влево вот слышно. Первое, о чем я подумал, что это подшипник рулевой, который здесь находится сразу, да, за рулевым колесом. Если вот этот вот бокс снимают, он там будет находиться, там стоит подшипник. В подшипнике может иссякнуть, да, закончится смазка, что требует, то есть необходимости ее добавить. Это первое, о чем я подумал. Но меня смутило то, что пробег на автомобиле довольно-таки небольшой, то есть меньше 100 тысяч километров. А если уже зайти на форумы, в интернете посмотреть, то проблема с подшипником рулевого, то есть с тем, что заканчивается смазка, встречается где-то на 130 и выше 1000 километров пробега, то есть 150-160 тысяч. Уже позже выяснилось, что данные звуки издает далеко не рулевой, да, подшипник. А сейчас покажу, что данный звук издает шаровая опора. То есть здесь проблема то же самое. Закончилась смазка шаровой опоры. Да, ну, то есть подсохла она шаровая. Сама шаровая находится в хорошем состоянии, я посмотрел. То есть заменять ее не нужно. Но вот смазать можно. Точнее, нужно будет обязательно. Здесь два выхода. Либо же добавить смазки с помощью шприца, там, то есть это все предусмотрено, можно купить, даже самому все это смазать. Либо же заменять шаровую. Это уже зависит от того, то есть сколько вы поездили, да, вот, с данным скрипом. То есть зависит от сохранности шаровой. Надеюсь, что информация эта была всем кому-то полезна, потому что встречал в интернете, что многие при появлении скрипов, да, при рулежке смазывают подшипник рулевого, но это ни к чему не приводит. То есть, как оказалось, нужно смотреть еще и подвеску. Я вот никак не подумал бы, что это шаровая так скрипит. Всем хорошего дня, вечера. Пока.